Здравствуйте, люди. Слышите? Я не знаю, где это. Нет, это там. А, Я, как всегда, начал снимать чуть позже. Вот, а мама на ребенка что-то там. Заткнись, да, ребенок плачет. Вот это она на него. Вот. На самом деле, такая, что вообще происходит? Это прям, это, короче, истребление. Вот, скоро все вымрут в этой стране. Вот. И на самом деле по заслугам, наверное, всем по заслугам. Вот, потому что за, за ваше молчание, за вашу вот эту вот, как сказать, поклонность, вот, покорность, за ваше, ну, наверное, больше всего молчание подходит, прям это самое такое. Вот это вот мы имеем. Печально, особенно, конечно, родители с детьми, это как это так вообще на свое чадо, на своего ребенка, это будущее продолжение тебя, кричать, и вот это вот все, это, конечно, такой, так не должно быть, так не должно быть. Вот это вот все, что сейчас происходит, это ненормально. Правда. Будь здоров, спасибо. Спасибо. Так быть не должно, и это не на... Слышите? Там какой-то прям уже это... Что происходит? Вообще дичь. Вот, а чихайте. Прям вот, чтобы из вас все выходило. Не надо в себе сдерживать. Вот так вот чихать. Если вы хотите чихнуть, чихайте прям по полной. Это все выходит из вас, и нельзя это останавливать. Это как то же самое, что если хотите какать, но не какать. Вот. Или не докакать. Короче, родители, думайте вообще про, про своих детей, про ваши отношения. Вообще, стоит ли вам заводить детей, если у вас нет детей? А если у вас есть дети, думайте вообще тогда, если вы сделали детей, то давайте тогда до конца доиграем свою роль, вот, и будем хорошими родителями, и воспитаем из своих детей хороших людей и пример для миллионов людей. Вот, а не вот это вот с детства испортим им психику, и потом это будут какие-то люди, которые там какие-то социальные, там, которые будут приверженцы гомосексуализма или вообще какие-нибудь асоциальные люди. Вот, так что давайте воспитывать нормальных людей. Да, я понимаю, что у нас дурдом в стране и всякое такое, но все-таки надо как-то брать себя в руки, если вам в городе что-то не устраивает и нет, уезжайте из города, покупайте себе дом где-нибудь в деревне и живите в деревне, воспитывайте детей, уходите из этих школ там или из этих садиков, потому что там тоже сейчас происходит такая дичь, что вот, ну, не рекомендую я никому отдавать своего ребенка в эту школу, потому что ничему хорошему там не научат. Слышите? Папа с дочкой. У папы в кармане что-то, не знаю, по-моему, возможно, я не прав, но, по-моему, бутылка алкоголя.
Как так? Все, всем доброго дня, прекрасного настроения. Я, кстати, варю гороховый суп. Поставил вот горох вариться. Вот, ну и, собственно, как-то так. Чтобы горох лучше разварился и быстрее, вот, надо налить капельку масла. Подсолнечного масла, вот, прям чуть-чуть наливаете, вот, и он равномерно распределяется, вот, и получается там такая чуть-чуть камера между маслом и дном, вот, и все. Готовим гороховый супчик. Так, наверное, это видео назову. Между готовкой горохового супа. Всем доброго вечера и прекрасного настроения. Любите своих детей, либо не делайте вообще детей, если вы не готовы, если вам нечего отдать им, то и не надо. Не делайте, не портите еще одну жизнь. Если ваша жизнь испорчена, то не надо передавать это пальму первенства другому человеку. Все, до свидания.